Женщина не переставала говорить, и я почти не мог ничего сказать. Эта женщина просто повисла мне на ушах. La mujer no dejaba de hablar. Yo casi no podía decir nada. Esa mujer hablaba por los codos. Мы также можем сказать, что на своих уроках я также висну тебе на уши, потому как я начинаю рассказывать тебе какую-то тему и говорю без перерыва несколько минут. También podemos decir que yo hablo por los codos en las lecciones, porque empiezo a hablarte de un tema y estoy varios minutos hablando. Женщина не переставала говорить, и я почти не мог ничего сказать. Эта женщина просто повисла мне на ушах. La mujer no dejaba de hablar. Yo casi no podía decir nada. Esa mujer hablaba por los codos. Наконец подошла моя очередь, и женщина начала говорить с другим человеком. Она не переставала говорить. Это и есть повиснуть кому-нибудь на ушах. Al final, llegó mi turno en el banco, y la mujer empezó a hablar con otra persona. No paraba de hablar. Eso sí que es hablar por los codos. Мы также можем сказать, что на своих уроках я также висну тебе на уши, потому как я начинаю рассказывать тебе какую-то тему и говорю без перерыва несколько минут. También podemos decir que yo hablo por los codos en las lecciones, porque empiezo a hablarte de un tema y estoy varios minutos hablando. Женщина не переставала говорить, и я почти не мог ничего сказать. Эта женщина просто повисла мне на ушах. La mujer no dejaba de hablar. Yo casi no podía decir nada. Esa mujer hablaba por los codos. Наконец подошла моя очередь, и женщина начала говорить с другим человеком. Она не переставала говорить. Это и есть повиснуть кому-нибудь на ушах. Al final, llegó mi turno en el banco, y la mujer empezó a hablar con otra persona. No paraba de hablar. Eso sí que es hablar por los codos. Я это делаю для того, чтобы ты слышал, как кто-то говорит по-испански. Это одна из основных вещей, которые ты должен делать, если хочешь улучшить свой испанский. Lo hago para que escuches a alguien hablando en español. Es una de las cosas fundamentales que debes hacer
si quieres mejorar tu español. Мы также можем сказать, что на своих уроках я также висну тебе на уши, потому как я начинаю рассказывать тебе какую-то тему и говорю без перерыва несколько минут. También podemos decir que yo hablo por los codos en las lecciones, porque empiezo a hablarte de un tema y estoy varios minutos hablando. Я это делаю для того, чтобы ты слышал, как кто-то говорит по-испански. Это одна из основных вещей, которые ты должен делать, если хочешь улучшить свой испанский. Lo hago para que escuches a alguien hablando en español. Es una de las cosas fundamentales que debes hacer si quieres mejorar tu español. Та женщина просто повисла мне на ушах. Aquella mujer hablaba por los codos. Наконец подошла моя очередь, и женщина начала говорить с другим человеком. Она не переставала говорить. Это и есть повиснуть кому-нибудь на ушах. Al final, llegó mi turno en el banco y la mujer empezó a hablar con otra persona. No paraba de hablar. Eso sí que es hablar por los codos. Та женщина просто повисла мне на ушах. Aquella mujer hablaba por los codos. Мы также можем сказать, что на своих уроках я также висну тебе на уши. Но в этом случае это необходимо. Я делаю это, чтобы ты слышал, как кто-то говорит по-испански. También podemos decir que yo hablo por los codos en las lecciones. En este caso es necesario. Lo hago para que escuches a alguien hablando en español. Я это делаю для того, чтобы ты слышал, как кто-то говорит по-испански. Это одна из основных вещей, которые ты должен делать, если хочешь улучшить свой испанский. Lo hago para que escuches a alguien hablando en español. Es una de las cosas fundamentales que debes hacer si quieres mejorar tu español. Мы также можем сказать, что на своих уроках я также висну тебе на уши. Но в этом случае это необходимо. Я делаю это, чтобы ты слышал, как кто-то говорит по-испански. También podemos decir que yo hablo por los codos en las lecciones. En este caso es necesario. Lo hago para que escuches a alguien hablando en español. У меня есть друг, который вечно всем виснет на уши.
Tengo un amigo que habla por los codos. Та женщина просто повисла мне на ушах. Aquella mujer hablaba por los codos. У меня есть друг, который вечно всем виснет на уши. Tengo un amigo que habla por los codos. В испанском языке есть еще одно выражение, похожее на виснуть на уши. Это выражение «трещать как попугай». Hay otra expresión parecida a hablar por los codos que usamos en español. Se trata de la expresión hablar como una cotorra. Мы также можем сказать, что на своих уроках я также висну тебе на уши. Но в этом случае это необходимо. Я делаю это, чтобы ты слышал, как кто-то говорит по-испански. También podemos decir que yo hablo por los codos en las lecciones. En este caso es necesario. Lo hago para que escuches a alguien hablando en español. В испанском языке есть еще одно выражение, похожее на виснуть на уши. Это выражение «трещать как попугай». Hay otra expresión parecida a hablar por los codos que usamos en español. Se trata de la expresión hablar como una cotorra. Мы также можем сказать, что на своих уроках я также висну тебе на уши. Таким образом, ты привыкаешь к звукам и слышишь испанский язык. También podemos decir que yo hablo por los codos en las lecciones. De esta forma, te acostumbras a los sonidos y a escuchar español. У меня есть друг, который вечно всем виснет на уши. Tengo un amigo que habla por los codos. Мы также можем сказать, что на своих уроках я также висну тебе на уши. Таким образом, ты привыкаешь к звукам и слышишь испанский язык. También podemos decir que yo hablo por los codos en las lecciones. De esta forma, te acostumbras a los sonidos y a escuchar español. Выражение «трещать как попугай» означает то же самое, но имеет небольшое отличие. La expresión hablar como una cotorra significa lo mismo, pero tiene una pequeña diferencia. В испанском языке есть еще одно выражение, похожее на виснуть на уши. Это выражение «трещать как попугай».
Hay otra expresión parecida a hablar por los codos que usamos en español. Se trata de la expresión hablar como una cotorra. Выражение «трещать как попугай» означает то же самое, но имеет небольшое отличие. La expresión hablar como una cotorra significa lo mismo, pero tiene una pequeña diferencia. Он говорит так много и так быстро, что это тебе надоедает или даже раздражает, потому как он не дает тебе ничего сказать, и ты в большинстве случаев не можешь следовать его ритму. Habla tanto y tan rápido que te aburre o te molesta, porque no te deja hablar y muchas veces no puedes seguir su ritmo. Мы также можем сказать, что на своих уроках я также висну тебе на уши. Таким образом, ты привыкаешь к звукам и слышишь испанский язык. También podemos decir que yo hablo por los codos en las lecciones. De esta forma, te acostumbras a los sonidos y a escuchar español. Он говорит так много и так быстро, что это тебе надоедает или даже раздражает, потому как он не дает тебе ничего сказать, и ты в большинстве случаев не можешь следовать его ритму. Habla tanto y tan rápido que te aburre o te molesta, porque no te deja hablar y muchas veces no puedes seguir su ritmo. Что такое котора? Котора — это птица. Это попугай. Тело попугая зеленого цвета. Очень яркого цвета. ¿Qué es una cotorra? Una cotorra es un pájaro. El cuerpo de la cotorra es de color verde, de un color muy llamativo. Выражение «трещать как попугай» означает то же самое, но имеет небольшое отличие. La expresión hablar como una cotorra significa lo mismo, pero tiene una pequeña diferencia. Что такое котора? Котора — это птица. Это попугай. Тело попугая зеленого цвета. Очень яркого цвета. ¿Qué es una cotorra? Una cotorra es un pájaro. El cuerpo de la cotorra es de color verde, de un color muy llamativo. Выражение «трещать как попугай» мы используем, когда кто-то не только много говорит, но при этом говорит очень быстро. Hablar como una cotorra
la utilizamos cuando alguien habla mucho, pero además habla muy rápido. Он говорит так много и так быстро, что это тебе надоедает или даже раздражает, потому как он не дает тебе ничего сказать, и ты в большинстве случаев не можешь следовать его ритму. Habla tanto y tan rápido que te aburre o te molesta, porque no te deja hablar y muchas veces no puedes seguir su ritmo. Выражение «трещать как попугай» мы используем, когда кто-то не только много говорит, но при этом говорит очень быстро. Hablar como una cotorra la utilizamos cuando alguien habla mucho, pero además habla muy rápido. Котора — это птица. Это попугай. Голова попугая обычно нескольких цветов: синего, красного, оранжевого, белого. Попугаи постоянно издают звуки. Una cotorra es un pájaro. Su cabeza suele ser de varios colores: azul, rojo, naranja, blanco. Las cotorras están continuamente haciendo sonidos. Что такое котора? Котора — это птица. Это попугай. Тело попугая зеленого цвета. Очень яркого цвета. ¿Qué es una cotorra? Una cotorra es un pájaro. El cuerpo de la cotorra es de color verde, de un color muy llamativo. Котора — это птица. Это попугай. Голова попугая обычно нескольких цветов: синего, красного, оранжевого, белого. Попугаи постоянно издают звуки. Una cotorra es un pájaro. Su cabeza suele ser de varios colores: azul, rojo, naranja, blanco. Las cotorras están continuamente haciendo sonidos. Попугаи издают всевозможные звуки и даже способны имитировать некоторые слова, поэтому существует выражение «трещать как попугай». Las cotorras emiten sonidos de todo tipo y hasta son capaces de imitar algunas palabras. Por eso existe la expresión hablar como una cotorra. Выражение «трещать как попугай» мы используем, когда кто-то не только много говорит, но при этом говорит очень быстро. Hablar como una cotorra la utilizamos cuando alguien habla mucho, pero además habla muy rápido. Попугаи издают всевозможные звуки и даже способны имитировать некоторые слова,
Поэтому существует выражение «трещать как попугай». Las cotorras emiten sonidos de todo tipo y hasta son capaces de imitar algunas palabras. Por eso existe la expresión hablar como una cotorra. Выражение «трещать как попугай» мы обычно используем, когда человек, который говорит, немного тебя раздражает. La expresión hablar como una cotorra solemos utilizarla cuando la persona que habla te resulta un poco molesta. Котора — это птица. Это попугай. Голова попугая обычно нескольких цветов: синего, красного, оранжевого, белого. Попугаи постоянно издают звуки. Una cotorra es un pájaro. Su cabeza suele ser de varios colores: azul, rojo, naranja, blanco. Las cotorras están continuamente haciendo sonidos. Выражение «трещать как попугай» мы обычно используем, когда человек, который говорит, немного тебя раздражает. La expresión hablar como una cotorra solemos utilizarla cuando la persona que habla te resulta un poco molesta. Мой сосед сверху вечно трещит как попугай. Mi vecino de arriba habla como una cotorra. Попугаи издают всевозможные звуки и даже способны имитировать некоторые слова, поэтому существует выражение «трещать как попугай». Las cotorras emiten sonidos de todo tipo y hasta son capaces de imitar algunas palabras. Por eso existe la expresión hablar como una cotorra. Мой сосед сверху вечно трещит как попугай. Mi vecino de arriba habla como una cotorra. Булочница в моем квартале вечно трещит как попугай. La panadera de mi barrio habla como una cotorra. Выражение «трещать как попугай» мы обычно используем, когда человек, который говорит, немного тебя раздражает. La expresión hablar como una cotorra solemos utilizarla cuando la persona que habla te resulta un poco molesta. Булочница в моем квартале вечно трещит как попугай. La panadera de mi barrio habla como una cotorra.
Слово «панадера» или «панадера» — это профессия. La palabra panadera o panadero es una profesión. Мой сосед сверху вечно трещит, как попугай. Mi vecino de arriba habla como una cotorra. Слово «панадера» или «панадера» — это профессия. La palabra panadera o panadero es una profesión. Пекарь или булочница — это человек, который печет и продает хлеб. El panadero o la panadera es una persona que hace y vende pan. Булочница в моем квартале вечно трещит, как попугай. La panadera de mi barrio habla como una cotorra. Пекарь или булочница — это человек, который печет и продает хлеб. El panadero o la panadera es una persona que hace y vende pan. Хлеб очень важен в питании испанцев. El pan es muy importante en la alimentación de los españoles. Слово «панадера» или «панадера» — это профессия. La palabra panadera o panadero es una profesión. Хлеб очень важен в питании испанцев. El pan es muy importante en la alimentación de los españoles. Мы, испанцы, каждый день ходим в пекарню, чтобы купить хлеб. Todos los días los españoles vamos a la panadería para comprar pan. Пекарь или булочница — это человек, который печет и продает хлеб. El panadero o la panadera es una persona que hace y vende pan. Мы, испанцы, каждый день ходим в пекарню, чтобы купить хлеб. Todos los días los españoles vamos a la panadería para comprar pan. Хлеб очень важен в питании испанцев. El pan es muy importante en la alimentación de los españoles. Мы, испанцы, каждый день ходим в пекарню, чтобы купить хлеб.
Todos los días los españoles vamos a la panadería para comprar pan.